концерт. Хочу вас всех поздравить с праздником с этим. А, мы воюем, так скажем, как добровольцы. А, Карпайская Сич. Есть такой что там, можно сказать. Очень хочу сказать большое спасибо ребятам. Я очень много знаю ребят из 93-й бригады, 95-й, с регулярных сил и из батальонов, которые воюют неофициально, так же самое. То есть и некоторым ребятам я обязан жизнь. И Честно хотел сказать спасибо вам, пацаны, потому что мы с вами плечом к плечу стоим за нашу страну, за наших друзей. Мы не сражаемся за какого-то президента, за власть. Мы сражаемся за того, кто рядом с тобой сидит и патроны тебе продают, Поэтому спасибо вам всем. Вот. Николай. Да, я сам в Заброполе. Многие меня знают, мы начинали вместе, все в самообороне, да. И у каждого свой путь. Кто-то здесь остался, кто-то пошел дальше. Но цель у нас одна. Пути разные, но все равно. И большое спасибо хочу сказать всем людям, которые здесь пришли, всем детям, подросткам и тому далее. Вот. Потому что вы тоже много делаете, рисунки, там, допустим, и фотографии, они очень сильно поддерживают. Вот. И всем людям, которые волонтеры, да, просто волонтеров не было бы без народа. То есть волонтеры это и есть народ. И то есть спасибо всем, потому что каждый, как говорится, с миру, да, по копейке, по бедному миллиону. Поэтому спасибо вам всем. Слава Богу.